силы страны и гарантируют эту безопасность, в том числе и туристам. Ну и вот еще в заключение, пожалуйста. конечно, нужно сказать Ой-ой-ой! правил, которые необходимо Это лезет соблюдать. дура, Я блядь. сначала Вот дам это... Как это странно всегда. Вроде бы взрослые люди, а в голове ерунда. Бабах! Есть, блядь. Заебись выехал, блядь. Хо-хо-хо. Блять! Сука! Пиздец, блядь. Если нормально, теперь сюда смотри. Чё это он? Чё это он? Ой-ой-ой-ой-ой. Ох, дурачок. Куда ж ты ее так воротил?